Здравствуйте, это программа «Бизнес-идея». Близится к завершению 2014 год. По традиции в это время подводятся итоги, анализируются полученные результаты. Сегодняшний выпуск программы итоговый и посвящен он деятельности Палаты предпринимателей. Мы бы хотели рассказать подробнее об организации, чьей задачей является защита предпринимателей и их интересов. Национальная палата предпринимателей создана в сентябре 2013 года. Ее целью является усиление переговорной силы бизнеса с правительством и госорганами. Кроме защиты прав предпринимателя, в задачи палаты входит и вовлечение бизнес-структур в процесс формирования законодательных и иных нормативных правил работы бизнеса. Акмолинская палата предпринимателей – один из филиалов палаты, действующих в каждом регионе страны. Весь уходящий год был направлен на то, чтобы заявить о себе как о мощном инструменте поддержки развития предпринимательства. Много было вопросов, но и многого удалось достигнуть. Отметим, в рамках рабочих поездок директора региональной палаты предпринимателей Валихана Габдулина в регионах прошли рабочие встречи. С Акимами были обсуждены вопросы сотрудничества, проблемные стороны бизнеса на селе. К слову, на сегодня практически во всех районах области созданы районные филиалы РПП. А уже в следующем году в регионах откроются центры обслуживания предпринимателей для как можно большего охвата бизнесменов сервисной поддержкой. Сегодня региональная палата намерена активизировать работу по главным направлениям нацпалаты. Защита прав предпринимателей, снижение барьеров, госзакупки и местное содержание, анализ эффективности государственных программ, тарифы образования, развитие человеческого капитала, региональные карты развития, доступность финансовых ресурсов, внешняя экономическая деятельность. В уходящем году и в частности только за последние 4 месяца палата предпринимателей по этим направлениям была проделана большая работа. Итоги ее были подведены на прошедшем заседании директората РПП. В 2014 году организована сервисная поддержка действующему бизнесу, и оказаны услуги порядка свыше тысячи заявителям, предпринимателям Акмолинской области. Выделенные бюджетные средства на реализацию данного мероприятия освоены в полном объеме. Всеми предприятиями, всеми предпринимателями, получившими данные услуги, отмечается высокое качество оказанных услуг и а, крайняя необходимость а, тех мероприятий, которые проводила палата. Следующий момент, а, на котором можно было поставить акцент, это непосредственно а, выезды палат предпринимателей, директората палат предпринимателей, экспертов палат предпринимателей в районные центры Акмолинской области. А, мы позиционируем это как своего рода скорая помощь предпринимателям, так как, под, так как а, выезжая директорат, а, выезжая эксперты а палат предпринимателей в регионы, решают непосредственно возникающие проблемы предпринимателей на местах. Вместе с тем можно отметить и другие успехи палаты. Это заключение меморандумов с госорганами. Подписание этих документов раскрывает большие возможности в работе палаты. В частности, это касается деятельности консультативно-совещательных органов, в состав которых стало возможно введение до 50% представителей как палаты, так и предпринимателей. Хочу отметить, что 25 ноября подписан тройной тройное соглашение о сотрудничестве между Акиматом Акмолинской области Палатой предпринимателей Акмолинской области а также казахстанским центром государственно частного партнерства что в свою очередь создает дополнительные перспективы возможности для развития бизнес-идеи в республике Казахстан и непосредственно в Акмолинской области защита интересов бизнеса это одно из основных направлений за прошедший год в адрес Национальной палаты предпринимателей поступило около 4000 тысяч заявлений от бизнесменов. Только в региональной палате таких обращений более 300. В основном они касаются защиты прав предпринимателей. На сегодня свыше 100 решены положительно. Эта работа занимается правовой блок Палаты предпринимателя Кмолинской области. Здесь стоит отметить и заключенный меморандум с прокуратурой области, благодаря которому и проводится защита бизнеса. Правовым блоком разрабатывается одно из самых главных – это работа с обращением предпринимателям и защита прав предпринимателей. Вообще защита прав предпринимателей является 98% из всей нашей работы. В настоящий момент в Палату предпринимателей поступило более 380 обращений, предпринимателей, из которых мы 140 зафиксировали как письменные обращения, по которым отрабатывали совместно с прокуратурой, с которой подписали меморандум о взаимодействии. А также на сегодняшний день у нас 101 обращение уже отработано. Намечена положительная динамика в оставшихся 34 обращениях, по которых мы сейчас работаем. Из них 7 обращений, по которым вынесены акты прокурорского реагирования. Это протест в отношении П. Юрченко, которому отказывала архитектура выделения земельного участка. К примеру, совсем недавно эксперты добились большого успеха. Дело в том, что энергопередающие компании уведомили потребителей о стопроцентной предоплате за потребленную электроэнергию. Ряд предпринимателей обратился за помощью. В итоге совместной работы прокуратуры и палаты предпринимателей Акмолинской области выяснилось, что о никакой предоплате и тем более штрафных санкциях за несоблюдение потребленного количества энергии не может быть и речи. Это предписание в адрес ТО, в адрес ГУ Управления здравоохранения. Мурзахан было указано на то, что будет повышена, понижена цена при закупке скрининговых услуг. Ну и другие обращения. В основном обращения носят системный характер, с которыми обращаются к нам предприниматели. Это вопросы земельных законодательства, это вопросы получения процедур разрешительных, например, АПЗ в архитектуре, технических условий, это э, разрешение на перевозку опасного груза. Э, по всем этим государственным услугам правовым блоком был проведен общественный мониторинг. Все больше и больше предпринимателей прибегают к услугам экспертов палаты. Среди них представители как небольших предприятий, так и крупных. Но возлагаем надежды большие, как я уже сказал, будучи, скажем, не просто, скажем, членом этого движения, скажем, выступая с постоянно как бы с целым рядом инициатив, нам, у нас, безусловно, в стране улучшение качества диалога между властью и государственными органами, самыми различными, безусловно, качество, скажем, вот этого диалога, оно требует улучшения. Вот, поэтому мы будем рассчитывать на то, что когда-нибудь в этих прениях бизнес в лице Национальной палаты предпринимателей будет иметь равный голос с государственными органами. И будем надеяться, что это станет нормой и, скажем, правильной практикой ведения бизнеса в Казахстане и, скажем, правильной средой, когда мнение бизнеса бизнес, оно будет ну, как минимум, учитываться аргументированное мнение бизнеса при принятии тех или иных решений, как в законодательном плане, так и при разборе всевозможных конфликтных, скажем, ситуаций, которые возникают. Ну, и, безусловно, в части совершенствования а дальнейшего прогресса. С подобного рода диалог это, скажем, мировая практика. Вот в Турции есть хорошие примеры, там достаточно, достаточно очень сильна Ну, поэтому и страна в предпринимательском плане как бы развивается очень, как бы, скажем, хорошими темпами. Поэтому, безусловно, в Казахстане это требуется, безусловно, это надо совершенствовать, безусловно, нужно, чтобы со стороны госорганов соответствующих уже с самого первого дня, самых первых месяцев, лет становления значит, этой организации, безусловно, чтобы вот качество диалога оно улучшалось. В диалоге важно, чтобы вас слышали, Важно быть услышанным. Да, и как бы, и поэтому вот, можем Национальной палате предпринимателей на этом пути пожелать только больших успехов. Самая главная проблема, с которой вот мы сталкиваемся сначала как бы, вот, производство яйца, это проблема, есть проблема субсидирования. Постановлением правительства на удешевление кормов нам прочитаются субсидии в размере трех тенге за каждое яйцо. Мы вот с Акмолинской области испытываем систематические проблемы с их получением. Там разные причины, разные ситуации, но проблема есть. Она остается. И вот сегодня в день мы совместно с Нацпалатой предпринимателей по Акмолинской области ведем разбирательство по этому вопросу. Перечисляя меры стимулирования развития предпринимательства, нельзя не упомянуть и о кадровой политике. Одно из основных направлений деятельности Палаты – реализация социальной политики. Упор в рамках этого сделан на удовлетворение потребностей работодателей в квалифицированных кадрах. Многие предприятия, особенно производственные, остро нуждаются в них. За решение этих вопросов отвечает социальный блок Палаты. Дуальное обучение именно внедрением этого понятия, притворением его в жизни заняты эксперты. Основной целью Социального блока Палаты предпринимателей Акмолинской области является внедрение дуальной системы обучения. Что такое дуальная система обучения? К сожалению, на сегодняшний день у нас не только в нашей области, по стране такая тенденция, когда управление образования, там, в лице всех этих колледжей, идут в своем направлении, а наши работодатели, работодатели идут, как бы, живут своей жизнью чтобы удовлетворить потребности работодателей, создана и эта дуальная система обучения. Помимо этого, также заключаются договоры и меморандумы, но уже между предпринимателями и учреждениями образования. Это можно назвать инвестициями в будущее. Решение кадрового вопроса должно дать свои плоды и помимо всего решить и другие вопросы, такие как занятость, повышение авторитета, рабочей профессии. Дорожную карту дуальной системы обучения в этом году палатой предпринимателей совместно с управлением образования были включены 10 колледжей. Совместно 10 колледжей и 18 предприятий были заключены договора. Что входит в эти договора? Это прежде всего прохождение практики, то есть предприятие предоставляет колледжу площадку для практики обучающихся также мастера производственного обучения проходят стажировку на предприятии. То есть, выходя со стен колледжа, студент имеет уже хороший богатый опыт работы на, на производстве. Также палатой предпринимателей нашей Акмолинской области, именно социальным блоком, в течение года были заключены 11 меморандумов, в том числе это управление образованием, управление по инспекции труда общества инвалидов и так далее. Нами в этом году также была презентована наша книга, выпущенная Национальной палатой предпринимателей 100 проектов для бизнеса. К успехам Палаты предпринимателей можно отнести и открытие консультационных центров при филиалах Народного банка Казахстана. Это стало возможным после заключения меморандума с этим финансовым институтом. Здесь предприниматели могут получить бесплатную консультацию и с помощью сотрудников банка, прошедших обучение в Палате, выбрать для себя вид кредитования на открытие бизнеса или его развитие. Работа по защите прав предпринимателей активно ведется и на местах. Этим занимаются районные филиалы палаты. Так же, как и на областном уровне, директора районных подразделений ведут прием по проблемам бизнеса, проводят различные мероприятия. По, по ряду вопросов правовой грамотности проделано предпринимателей проделано, значит, прошел ряд круглых столов совместно с заместителем Палаты предпринимателей области, заместителем Акима района, представителем прокуратуры, начальником отдела земельных отношений, значит, поднят вопрос о выделении земельных участков, участков в аренду сельхоз, сельхознушт, сельхознушт, Нашли, свое решение, нашли свое решение из 11 из 11 заявлений обращения нашли свое решение, 6, 6 положительно решенных вопросов. К этому можно прибавить и то, что палата намерена вести сотрудничество с зарубежьем. Один из примеров состоявшейся недавно встреча с делегацией из Украины. При палате создан отдел внешнеэкономической деятельности, в задачах которого поставлены развитие сотрудничества, продвижение продукции предпринимателя Акмолинской области, товаропроизводителя Акмолинской области на внешние рынки. Сейчас проработан план мероприятий, конкретных действий. В проработке проведения инвестиционных форумов, выставок, ярмарок, а также заключение с представителями бизнес-структур ближнего и дальнего зарубежья. Буквально в первой декаде января палатой планируется осуществление визита в Челябинскую область, где будет подписан меморандум о сотрудничестве с Южно-Уральской торгово-промышленной палатой. Будет ознакомление бизнеса Акмолинской области с представителями бизнеса Челябинской области. Следующим этапом это будет уже выход на Омскую область. В предстоящем году перед Палатой стоят большие задачи. Директор РПП Уалихан Кабдуллин подчеркивает, что предстоящий год в рамках получения руководства Национальной палаты предпринимателей Республики Казахстан объявлен Годом работы в регионах, ввиду чего предстоит период большой напряженной работы, структурных перемен, ответственной и сложной. Директорам районных филиалов руководителей РПП даны конкретные поручения по активизации дальнейшей деятельности, а также определены задачи и перспективы на предстоящий 2015 год. Подытоживая нашу передачу, можно с уверенностью говорить, что многое из задуманного сделано. Хотелось бы от лица Палаты предпринимателей Акмолинской области поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать успехов, здоровья и благополучия во всем.